Оскал у нас. Да, оскал у него страшный. Страшный. Я вам хочу сказать. Я когда первый раз, я же его, можно сказать, выкармливала с маленького, когда он, видимо, пошел, а у меня никогда животных не было. И он, когда я какой-то там подростковый, да, или переходный возраст, в общем, я не знаю. И я шла в определенный момент, он меня уже толкает, пихает, играет, как с плюшкой со мной. И я ему, фу, так что-то, и он как стал в позу. Я первый раз это когда увидела, я мужа стою, на него смотрю, сама в оцепенении, что мне делать, и ну вообще вот такое. Да, я представляю. Хорошо, что не покусал никого, пока бегал. Да, вот это вот. Или он не склонный? Не, может, нет. Это самое, я вообще в шоке. Нет, когда гуляет, нет. Он вот даже не гулял никогда. Мы же не знаем, как он себя вообще может вести в такой ситуации. Хорошо, что не покусал, конечно. Я думаю, что он сам. Я, кстати, не несколько месяцев назад, где-то я только вспомнила, что я начала замечать, что он как вроде слышать плохо стал. То есть, что когда что-то стукнуло, он раз, а это я его зову, а он меня когда не видит же попает, развернутый, он не поворачивается. Я иду, ну, типа, вот она я, он меня увидел, а бежит вольер, сам заходит же без проблем. Это вот, не знаю, возраст, это решение. Ну, вообще, как бы, оно всегда, первые возрастные изменения, это даже у людей, это ухудшение слуха. Смотрите, просто его чипировать, а мы его зарегистрируем. Мы дадим ему жетончик, вы ему навесите, пожалуйста, его на ошейник, потому что вся как бы... Говорю, ошейник или... Нет, никакую, да? Бабушка. Не, бабушка. Бабушка. Нет, он просто на ошейник. Ну, попробуем, конечно. Либо держал. Ну, пошли посмотрим, я тоже... Ну, вперед не надо. Я имею в виду, если там удаление, оно завтра. Ну иди. Да. Алло. Да потому что бедно. Да. И что у него там было? А, сразу уколы поколол совершенно, да? Это вообще не когда даже фильм. Когда вот подкрадывается, дотрагивается, там, доходит, вообще даже если... Ну, он вам курс прописал или разово поколол? А, будете колоть его? Получилось? Да, конечно. Вообще-то я должен буду с вас взять еще спортивную фиксацию животных. Понимаете, вы не захотели держать свое животное. Ну, товарищи, такие правила, да, хозяин держит свою собаку. Человек должен рисковать своим здоровьем, своими руками ради вашей собаки и вас. Не можете управлять своим животным, пожалуйста, нормально спрятать автомат. Оно 4 выхода. Это перейти что? Я перезвоню. Здравствуйте. Может быть, какие-то рекомендации он вам даст? Вы проживаете дома.
Да, меньше. Вчора привезли, нормально, він в волілі угулявся, поняв свою територію, а ми сьогодні оформили, він прийшли, тоді ми тут зайшли, і я не насипали йому душу, сухий корм давали. Ася, он глухой вообще-то. В последнее время начала замечать, что собака глухая. Ну, він агресивний, не лоший чи не лоший? Агрессивный, да. Телевізор. Ася, Ася, молодец, молодец, Ася, молодец. Ну, лошадь не люблю, ну, хорошо. Пришлось Ладно, потому что он у нас никогда, нас муж его воспитывал только в Я вольере. ж не контакт, ну, по тих безопасности я вам... Мы с вами мы не боимся даже вот его сильно как бы в машине, ну, полиция приехала забирать, мы как бы Самому руку терміну намордник не делала, потому что я с ним контактирую только во дворе. Он сама лично со мной. Вакцинируем, чипируем собаку.